камеру, на камеру. Работаем. Работаем. На камеру надо работать. Коньки взяли? Или работать. Да. Коньки, где коньки? Слушайте, следи лестницу, чтобы не брать алюминиевую на нос 5. Вода ушла с трубы, блядь. Хорошо. Так, не, ну уровень вода будет стоять, уровень воды, вот этот. Не, ну мы высасывали, сколько шла, не хватило, а потом она стояла пол трубы, это ушла, видно, через клапанчик куда-то. Так. Хорошо держит. Осталось решить вопрос трапом. Саня, я бы сейчас по возможности набрал воды и попробовал запустить опять. А стекло пробовали, набрать воды, это гидроочистное набирают. Ну дальше сделаем, вот мы, откуда мы знаем. Ну мы хотя бы, во-первых, обследуем, в каком он состоянии, тюкнем по нему там кувалдой, ломиком, расшевелить его, если получится. А что, ну, гидроочистной нету, она не завелась или не хочет завестись. Так, ребята, что делаем? Да, мы поехали на нос на Борцова. Вы тут... Ты Борцова увидишь, спроси, что электрика этого не знает, что телефона его нет. Чтоб электрика прислал сюда. А, прислал, да? Да, ну чтоб он же включал, он же там на Мы подстанции. будем делать майну. Хорошо. Не, вы делаете майну, снарягу не оставляем, приедем потом... Не надо, Валера. А, Не надо ломать. что? Не, слышишь, может Валера и прав, может здесь. Отсюда и пошел. А, это да, лестница не нужна, да, вот тут сделать, чтобы водолаз только ушел и все. Ну там, конечно, было... Ну, а Да, вытягивай. нам без разницы, можем тут и туда прийти. Если на насосной возьмем какую-нибудь, деревянная была какая-то. Нету, деревянной нету, я звонил, тут лестниц нету. Нет, здесь лестниц нету, можем только пристроить какое-то ограждение или что-нибудь Да такое. не, ну он раз и пошел. Ну я Ей тоже... пошел, тем более ломик в руках надо, а тут может пиляка, муляка идти. Я Не, ну ломик мы можем и там подать. А, не, как? Не, Да, ну на видишь, кончике. где на уровне груди. Что, Чтоб что? не прям в муляку. Ну Юра говорит в муляку. Не, Юр, на насосной трапа нету, я звонил. Нету ни деревянного, никакого. Так что, если лед, Юр, оббить его вон по стенкой и все. Водолаза протянули на кончике и все. давай, хорошо. Мы поехали. Поехали. Не, Езжайте. чё, поехали. Вы тут остаетесь. А, я тут остаюсь. Ну, Все остаются? не, ну я просто поеду, чтобы не задержали машину. А, езжай. Только из-за этого. Что отдай сейчас машину и все. К часу ее Давай вернут. не отдадим машину, а? Будет она здесь стоять. Давайте продолбаем вдоль бетона вот сюда. И тут водолаза потянули, там и пошел он. Дальше, толще. Да блин, Серега. Чтоб по краю Оставляйте пошел. старший. Я старший. Всё. Вот старший, Алюминиевую. после Валеры. Долби туда, Юра. Бля, быстро решение принимают. Я даже медленнее думаю. Юра, не туда, туда иди, на середину. Саня, А, лед толстоватый. Возьми у Борцова алюминиевую одну секцию. ну потом ее же завозить надо будет. Завезем, глянь. Ну блин, ну что это разве лед? Это ну что это толстоватый лед. Так а сколько метров? Как? А Оденьте, вот там надо бить, где он камень стоит, и все. давай ГКшку оденем и кувах. И все, ледоколом прошелся. Ленторубом по зубам, блядь. Классное слово. Что, прям такой толстый лед? Там вот ленторубом по зубам. А давно не проваливались? Вон, тут стой спокойно и долбай. Нет, стой и долбай, можешь потом долбануться. Мы там ехали, я видел, металлический трап валяется, никому не нужный. Валерка воду на лед не надо. Солнце блестит. Да, Юра. Так, кадровый резерв Юру и Серегу. Да, срочно. Юра. Не, Юра уже в кадровый не попадает с такими вопросами. Он куда попадает? Ну, Юра, перевели. Юра, перевели. Кедровый В жопу, блядь. не, слышите, ну что, я могу у Борцова взять алюминиевые, Валерчик, тогда не долбайте, что делать. Просто если мы возьмем у него лестницу, потом отвозить придется. Ну тут, в принципе, время. Я думаю,
не вон он где камень. Там глубина уже будет нормальная. Так а все, до него дойти ж надо. На льду лед что не держит. Так а есть, ну кто его знает, кто его знает. Наши рыбаки бегают. Балбесы. Так надо было, А потом их вертолетами снимают, конечно. надо было их взять, ребят. Да поползет он водолаз и сюда и прыгнет. Да, а выползать как он будет. Точно так. Слышишь, Валесик, в принципе, нам большую майну надо только вот здесь, чтобы водолаз в воду зашел. А там тоненько, чтобы кончик прошел сигнальный вдоль бетона, и все. Маленькую канавчик, да? А там А что, потом... так нельзя? Как? Просто пускать туда. Не, ну можно, ну а так мы тебя на конце там или кого там на конце водолаза дотянули, а там по трубе он пошел вниз. А там по иляке будет ползти. Потом галоши мыть. Да, мне кажется, хороший по-любому. Да? Не, там всплыть можно, ломик взять, монтировку там. Не, ну, А так тебе придется выходить сюда, говорить, что тебе надо. А там всплыл, не, ну там уже они это, уже. что уже. Такая сигнал. Не, ну можно как, тут спуститься, там пойти туда по трубе, там выйти, сигнал перехватить. Ну, чтобы, ну, не полностью, а только чтобы на спуск. Все, мы с Саней поехали. А будь аппараты, не будь нихуя брать, ребят. Да нет, сейчас только ничего Да не надо. езжайте уже. Лестницу брать или не брать? Ну возьмешь, возьми. Не Нет, так я возьму, и по-любому возьму. Сейчас вот возьму. Видишь, глубина какая. Так Шо, потом маленькая там гуда? сюда бросим, нихуя. Ну сразу там. Ну ты ж фотку видел, она пошла. Не, я просто вам что ли не подолбать, я смотрю. Вон там чуть-чуточку. Ну вокруг него долбать. Слышь, Ю, так широкую там не надо. Хуя не подолбишься. Ломом так он проваливается, понимаешь, блядь. Что ты говоришь? Я говорю, широкую не надо. Чтоб Надо было водолаза протащить. Не, водолаз это под водой пройдет. Столько сигнал, чтобы прошел вдоль бетона, и все. Все равно не впритык же делать. Тут полметра будет. Там вон, сантиметров 15, и все. Даже меньше. А он, наверное, возле бетона самый толстый, наверное, да, Лёш? Да, да. Ну ё. Все, мы поехали. Валесик, если что, позвоните, брать лестницу или не брать? Телефон с тобой? Все. Не, я возьму, так тогда не долбайте, если лестницу... Все, лестницу я беру, какие, все, проблем не будет. Туда лестницу, ее держать там. возьми, Ну, подвязывать ее придется там. вязать. Вот так вот он пошел. Его туда довел на все конце. красиво. Ну, мы таких. Все нормально будет. Бери лестницу. Лестницу брать? Да, да. Ну, блин. Ее потом отвозить в конце дня придется. Вот, гляньте, что, не подойдет нам такая? Да, ну так, там сейчас прорубим, там спокойно со льда сходи. Да вот, Да, пойдет. не, ну смотри, там одна лопнутая, зафиксировать. Все, тогда я лестницу не беру. Не бери. Вообще воняет. Да это ж... Зелок стал, бля, газанул. Ага. Ни хера себе. Да нет, там хорошо, Саня, с этого. Так вы Серега сразу сказал. Вот для чего нужна водолазной машине 3 моста, а не 2. И вроде и надо было бы всего на месяц, да? Да. А, блядь, а та зима, видишь, не надо было ни хрена. Я думаю, может, ту зиму раза два мы пустим. Вот почему у нас джип. А не какая-то иномарка. А вон еще один джип. А, вот хорошо. Это Саша почувствует. Сейчас. А бакланы, Саня, там больше кошки. О, я не видел их знак. А главная дорога у нас. Да, наверное, повесили недавно. Мы главники. Да, там. Вот где бакланы зимуют. Зачем им море? Какое по новое? Ты чё?
А куда электрика уже дел? Это не он? За ключом пошел. Я думал уже его туда. Со злости. Назад будем тащить. Сюда уберем. Закрыто все у нас. Скандинавия закрыта.
открываю я его или нет. Надо мне ломик. Ломик. Дадим ломик сейчас. Там сетка такая. Там сетка, я сквозь сетку дырку сделал, монтировку засунул. Вот это уже. Я одну сетку проглотил, слышишь? Хорошую, да. А вторая уже клапан. Ну я уже хотел выходить. А, на через И это она начала попадает. бурлить, ну как надо. Да нет, ты дышишь, и она замерзает. Да, от дыхания. Вот видишь, в чем проблема, оказывается. Что? Мы Ты про... выдыхаешь теплый воздух, а он... Нет. Я же говорю, одну дырку хорошенькую я проглотил, ну, не пролетела. А потом клапан, ну, я как уже не пытался, я